Разговор о перспективах алмазной промышленности и республики продолжился в администрации Мирнинского района на совещании с участием федеральных и республиканских руководителей, представителей бизнеса под председательством премьера российского правительства Владимира Путина. Добрый день, уважаемые коллеги. В Якутии и в Мирном, где мы находимся сегодня, большое событие, радостное и праздничное. Это начало работы шахты по добыче алмазов шахтным способом. И это новый этап в жизни города, новый этап в жизни отрасли. Я хочу руководство республики, компанию «Алроса», специалистов, рабочих, которые шли к этому результату, поздравить с ним. Это действительно большое событие. И это повод для нас с вами сегодня поговорить о том, как исполняются прежние поручения по развитию республики. У нас есть программа по развитию Дальнего Востока и Забайкалья. Давайте посмотрим, как идет работа здесь, в Якутии. Вы знаете, что за последние годы мы не раз обращались к этим проблемам. Принят ряд дополнительных решений по комплексному развитию. Как я уже сказал, начата и продолжается реализация целевой федеральной программы по Дальнему Востоку и Забайкалью. Она предполагает существенное обновление и расширение инфраструктуры Якутии. Строительство новых мостов, аэропортов, железных и шоссейных дорог. Через республику прошла и трасса нефтепровода ВСТО «Восточная Сибирь, Тихий океан», что открывает возможности для формирования здесь мощного нефтедобывающего комплекса. Освоение таких перспективных месторождений, как Талаканское. Работа там уже идет активно. Одна из наших ведущих компаний, «Сургутнефтегаз», реализует этот проект и реализует успешно. Запущена и восточная газовая программа. Приоритеты здесь газификация регионов. Недавно мы смотрели эту программу газификации Дальнего Востока, Забайкалья на одном из объектов, на стыке нового газопровода Сахалин-Хабаровск, Владивосток. Сама по себе только эта программа, без всяких сомнений, может быть поставлена в разряд крупнейших индустриальных программ в истории нашей страны. Это только по развитию газовой инфраструктуры, по добыче и по созданию транспортных возможностей, по увязке всей газотранспортной системы в Западной Сибири и в Восточной и на Дальнем Востоке. Должен отметить, что вся эта работа дает и положительные результаты. Так, региональный валовый продукт Якутии с 2003 по 2008 год увеличился более чем на треть. На 50% выросли инвестиции в основной капитал. Вместе с тем, груз накопленных проблем еще очень большой. И эти проблемы хорошо известны. Это слабая диверсификация региональной экономики, ее моноотраслевая структура, моноотраслевой характер. Это высокая степень износа жилищного фонда и коммунальных систем, неэффективная и затратная схема энергоснабжения региона, отсутствие интегрированного энергетического пространства. Даже несмотря на принятые меры, ощущается колоссальный дефицит инфраструктурных объектов. Все эти проблемные точки еще сильнее дали себе знать в условиях сегодняшнего экономического кризиса. Так серьезно упал спрос и цены на мировых рынках на сырьевые товары, производимые в республике, в том числе на алмазы, а они составляют сердцевину и экономики Якутии, дают основной доход в бюджет.
алмазодобывающая промышленность формировала до 30% бюджета Якутии. Вы знаете, чтобы поддержать отрасль, государство пошло на существенные расширения закупок алмазов. Приняты решения практически в 4 раза увеличить сумму, выделяемую на приобретение драгоценных камней в Госфонд. Она выросла, эта сумма, с 3,7 миллиарда рублей до 14,5 миллиардов рублей. Я думаю, что и этого недостаточно. Мы понимаем, что отрасль, которая давала нам серьезные доходы в федеральный бюджет, в региональный бюджет, сегодня в силу сложившейся мировой конъюнктуры находится в сложном положении и нуждается в поддержке. Вот сейчас я разговаривал с работниками рудника, с рабочими, и им сказал, хочу повторить здесь еще раз. Считаю, что общий объем поддержки отрасли в этом году должен составить 30-35 миллиардов рублей. Это не просто сделать в условиях финансово-экономического кризиса, но мы это сделаем. Кроме того, поручаю разработать механизм предоставления госгарантий на реструктуризацию задолженности Алроса перед российскими и иностранными кредиторами. Но помимо этих и других антикризисных мер по поддержке отраслей и отдельных предприятий, мы не можем откладывать решение системных вопросов, которые, как я уже сказал, накапливались здесь в предыдущие десятилетия, даже не за годы, а за десятилетия. Потому что все, что есть в республике, эксплуатировалось, но вкладывалось, к сожалению, сюда немного. Вот только здесь добыто за предыдущие годы алмазов на 17,5 миллиардов долларов, в целом по республике где-то около 80 миллиардов долларов. Но если посчитать, сколько вложено в республику, в инфраструктуру, то это будут несопоставимые цифры. Вот отсюда и проблемы, которые копились десятилетиями. Поэтому прошу Минрегион совместно с республиканскими властями, заинтересованными федеральными ведомствами, оперативно доработать и внести в правительство Российской Федерации проект схемы комплексного развития производительных сил, транспорта и энергетики в Якутии. Прежде всего, речь должна идти об изменении структуры экономики республики, создании здесь новых отраслей, таких как нефтедобыча и нефтепереработка, газодобыча и газохимия, металлургия, туризм. В этой связи просил бы сегодня доложить, как идут работы по инвестиционному проекту «Комплексное развитие Южной Якутии», строительству Элькинского горно-металлургического комбината, обустройству ключевых газовых, нефтяных и угольных месторождений, а также каковы перспективы создания в Якутии специальной экономической зоны по развитию туризма. Здесь есть что посмотреть, если инфраструктура будет создана, не сомневаюсь ни на секунду, люди поедут сюда с удовольствием. И, конечно, это дальнейшее совершенствование инфраструктуры транспортной, энергетической, коммунальной, об этом сегодня тоже обязательно нужно поговорить. В текущем году фонд реформирования ЖКХ выделил Якутии федеральных денег более 1 миллиарда рублей. Этими средствами это приличные деньги, и этими средствами следует распорядиться максимально эффективно для решения главной проблемы, ради которой этот фонд и создавался, а именно расселение ветхого и аварийного жилья. В Якутии его достаточно, к сожалению. Кроме того, правительство приняло решение ускорить строительство ряда энергетических объектов, имея в виду линию Неремского ГРЭС Томот-Майя и Сунтар-Алекминск. Только в текущем году на эти цели выделено 3,5 миллиарда рублей. Никаких сбоев в работе по этим стройкам быть не должно. Жду от федеральных ведомств и энергетических компаний предложений о возможности дополнительного финансирования в следующем году ряда других энергетических объектов, имея в виду
высоковольтные линии Мирная Нюрба и Чернышевск-Ленск-Пеледуй. Это перспективные, важные объекты, и им нужно уделить должное внимание. И, наконец, отдельно просил бы доложить о том, как реализуются республиканские антикризисные программы и меры. Прежде всего, конечно, имею в виду меры по поддержке занятости, оптимизации бюджетов, как налажен мониторинг ситуации на ключевых градообразующих предприятиях. Вот здесь вот люди находятся в вынужденном отпуске определенное время. Надеюсь, что в ближайшей перспективе, уже в сентябре, в полном объеме начнется работа. И имея в виду и ту поддержку, которую оказывает федеральный центр отрасли и республики в частности. Давайте начнем работать. Пожалуйста, слово Штырову Вячеславу Анатольевичу. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые участники совещания, действительно, в последние годы правительство Российской Федерации, президент Российской Федерации уделяет большое внимание социально-экономическому развитию Республики Саха-Якутия. Принят целый ряд важных для нас документов, на основании которых мы строим свою работу. Среди них я бы выделил в первую очередь это перечень поручений президента Российской Федерации от 3 февраля 2006 года, в котором было дано 12 поручений правительству Якутии, министерствам, ведомствам Российской Федерации. И хочу вам сегодня доложить о том, что из этих 12 поручений 11 поручений исполнено, и одно находится в работе, но чрезвычайно важно для нас, это поручение по разработке мер, направленных на развитие энергетической инфраструктуры Республики Саха-Якутия. Другим важным документом для нас является протокол заседания правительства Российской Федерации, где дано тоже 10 поручений министерства, ведомствам, правительству Якутии. Из этих 10 поручений выполнено 5. Остальные 5 находятся в работе. Для нас среди всех этих поручений, наверное, самым главным, важным является поручение, которое давал в свое время Владимир Владимирович Путин по разработке схемы комплексного развития производительных сил транспорта и энергетики Республики Саха-Якутия. Я хочу вам сегодня доложить, Владимир Владимирович, о том, что это поручение выполнено. Мы разработали схему комплексного развития производительных сил транспорта и энергетики Республики Саха-Якутия до 2020 года. Она согласована в установленном порядке со всеми министерствами и ведомствами, согласована со всеми федеральными стратегическими документами, которые были приняты на тот период и одобрены правительством Российской Федерации. Сейчас мы готовим изменения к этой схеме в связи с тем, что изменяется горизонт планирования в связи с принятием стратегии развития Дальнего Востока и других нормативных документов правительства Российской Федерации. Схема комплексного развития производительных сил, она предусматривает значительный рост валового регионального продукта Республики Саха-Якутия до 2020 года и доходы населения. Она основана на развитии, прежде всего, экономическом развитии Якутии по 3 главным направлениям. Значит, это модернизация действующих отраслей народного хозяйства, создание совершенно новых отраслей экономики, которые раньше у нас не было, и, конечно же, как фундамент для того и другого, это развитие инфраструктуры. Мы для того, чтобы ее реализовать, необходимо реализовать на территории Республики Саха-Якутия огромное количество инвестиционных проектов. И вот этот слайд, он дает еще далеко не полный перечень всех проектов, которые сейчас приняты к исполнению на территории Якутии. По всем из них проведена соответствующая работа. Вместе с Министерством природных ресурсов, по части природных ресурсов, за последние 3 года проведена колоссальная работа по лицензированию на территории, выдаче лицензий. Что касается перерабатывающей промышленности, то во все отрасли практически привлечены инвесторы и разработана техника экономического обоснования. Иначе говоря, схема начала выполняться. И на сегодняшний день мы работаем по всем этим 3 направлениям, которые были обозначены. И вы видите, что если говорить о наших традиционных отраслях, вот здесь в алмазной промышленности мы осуществляем массовый переход на новые технологии, технологии подземной добычи алмазов. В угольной промышленности взамен выбывающих мощностей на открытых угольных разрезах мы то же самое строим одновременно 3 угольных шахты в настоящее время. Разработана техника экономического обоснования для строительства крупных золотодобывающих комбинатов, что позволит нам перейти от преимущественно добычи золота рассыпным способом к способу освоения коренных месторождений. Уже по 2 направлению уже создана в Республике Саха-Якутия совершенно новая отрасль
Это нефтяная промышленность, два наших месторождения объединены в эксплуатацию. Это Талаканская и Алинская, на которых работал Сургутнефтегаз. В этом году впервые мы добыли уже 1 миллион тонн нефти, значит, в Якутии, которая подана в систему трубопроводов Восточной Сибири, Тихоокеан. Решены, значит, все программы, все проблемы, теоретические вопросы по Восточной газовой программе относительно Республики Саха-Якутия. В этом году мы приступили к ее практической реализации. Разработан, находится в стадии реализации проект комплексного развития Южной Якутии. Это новое, значит, направление, по которым мы работаем. Что касается инфраструктуры, то тоже здесь есть определенные сдвиги, значит, которых я коснусь немножко позже. Вот это все позволило нам буквально за последние 3 года увеличить объемы инвестиций в Республику Саха-Якутия. С определенным выражением вы видите, что, значит, они увеличились почти, значит, втрое. И это принесло свои плоды с точки зрения увеличения валового регионального продукта Республики Саха-Якутия и доходов бюджета. Вот так мы настроены работать до 2020 года с корректировкой нашей схемы под новую стратегию развития, значит, Дальнего Востока. К сожалению, как бы возникла целая серия проблем, которые требуют решения на федеральном уровне. Я бы так условно разделил эту проблему на 2 части. Первое – это те проблемы, которые появились в новейшее время и связаны с мировым финансовым и экономическим кризисом. Они имеют специфическое влияние не только на нашу текущую жизнь, но и на выполнение схемы комплексного развития Якутии. И второе, я хотел бы подчеркнуть, что вы абсолютно справедливо отметили, что как только началось развитие Якутии, сразу же вот эти слабые места в инфраструктуре, они вылезли все на поверхность и сегодня буквально сдерживают нас по решению очень многих вопросов. Если говорить о решениях, которые мы просили бы принять нам в качестве оказания поддержки, помощи, вот в условиях первой группы проблем, которая связана с мировым финансово-экономическим кризисом, то я хотел бы выделить здесь 4 вопроса. Первый вопрос – это акционерная компания «Алроса». Но я думаю, что вопросы по реструктуризации задолженности компании, значит, они будут решены. Это очень важный вопрос. И это связано не с тем, что компания недостаточно эффективно работает, а с большим инвестиционным портфелем компании. Ну и, конечно же, закупки в Госфонд, значит, которые должны быть выполнены в этом году, мы просили бы продолжить их на следующий год. Вторая группа проблем, это связана с угольной промышленностью. Ну, конечно, мы строим угольные шахты. Извините, вот я у Андрея сразу хочу спросить. Вот как по вашему мнению, я понимаю, что это сложный прогноз, но все-таки рынок восстанавливаться будет как быстро? Знаете, здесь вопрос, в принципе, в прямой параллели с восстановлением промышленности и рынка потребления. То есть пока начался рост в Европе, в Китае, и мы фактически видим автоматический рост спроса в этих же странах. То есть если не будет второй волны падения, то по нашим прогнозам рынок восстановится где-то к 2011 году. Поэтому Вячеслав Анатольевич говорит о поддержке в следующем году. Абсолютно верно. Но вот Вячеслав Анатольевич как раз рассказывал, что на промышленные алмазы падение это было небольшое. Вы знаете, падение цен было небольшое, на 17%, но было очень большое падение Объем? Спроса. Да, то есть, падение спроса фактически произошло в 2 раза. В связи с этим De Beers сократил добычу с 6 миллиардов до 3. Поэтому это такое, скажем так, искусственное поддержание цен. Понятно. Спасибо большое, Вячеслав Анатольевич. Извините, Хорошо. Значит, что касается угольной промышленности, то, конечно, мы развиваемся по своему плану, вот строим шахты, как я говорил, 3 шахты одновременно строятся. Но, конечно, самый главный наш проект – это освоение Ильинского месторождения углей. И это проект чрезвычайно важен для нас, для всего Дальнего Востока, по той причине, что мы осуществляем основную добычу угля в Южной Якутии на базе нернгельских месторождений, которые исчерпывают свои запасы, значит, через 10 лет. Если мы вовремя не предпримем меры для создания новых производственных мощностей, то мы получим не только депрессивный город, а целый депрессивный район. Вот почему Ильинский проект для нас является приоритетным. Мы, в общем-то, разработали схему, как в условиях кризиса обеспечить финансовыми ресурсами, значит, компанию «Мечел».
который ведет этот проект, они строят и железную дорогу, и осваивают угольные месторождения. К сожалению, значит, у нас не все вопросы на сегодняшний, значит, день решены, и мы просили бы вернуться к вопросу об организации схемы финансирования, значит, этого чрезвычайно важного для нас, для Российской Федерации в целом, Да, значит, проекта. Вячеслав Анатольевич, вот я тоже вас в этой части прерву. Игорь Владимирович, как вы видите, какие видите здесь проблемы? Владимир Владимирович, я хочу доложить, что в настоящее время все меры, которые, так сказать, были заложены и обговорены на прошлых заседаниях, выполняются. Мы получили первые 5 миллиардов размещения облигационного займа. В начале марта деньги поступили уже на счет. Сейчас из них почти миллиард выплачен субподрядчикам, и работа в этом направлении ведется. Мы планируем, что до конца года еще 10 миллиардов мы хотели бы получить, в виде через размещение облигаций. И оставшиеся, вот там 30 миллиардов, перенести на следующий год. Может быть, это будет сделано, вот как мы обговаривали на последнем заседании в Магнитогорске, в виде через систему госгарантий. Но сейчас работа ведется и с ЦБ, и с Минфином, так сказать, ищутся варианты, как это осуществить. А так, конечно, работа движется, и огромное спасибо, так сказать, за помощь. Задержек нет там? Нет. По организации самой работы с финансированием? Ну, там у нас есть поручение, что в сентябре доложить. Мы, так сказать, эту работу сейчас проводим еженедельно. Ну, а вот здесь, как вы оцениваете перспективы вот здесь, на месторождении, о котором Вячеслав Анатольевич упомянул? Владимир Владимирович, если честно, то это уникальное месторождение, и таких вообще в мире можно по пальцам посчитать. И Вячеслав Анатольевич, так сказать, не все говорит, там рядом с ним еще таких несколько месторождений есть. Если эту дорогу туда проложить, то это, в принципе, сопоставимо с запасами Кузбасса. Вся вот так провинция, выражаясь языком нефтяников, да? А? Вся так называемая провинция, так будем говорить. Ну вот языком там нефтяников. есть рядом с Эльгинским месторождением, есть Малое Эльгинское, там еще какие-то. Это вот 2 миллиарда Эльгинское месторождение, это те, которые уже разведаны и которые, так сказать, поставлены на баланс и могут разрабатываться. А вообще там, ну, по разным оценкам, от 4 до 10 миллиардов еще есть запасов. Игорь То есть, Ильич, это, в принципе, на этой базе можно создать, ну, не то, что там горно-металлургический, а там, второй Урал. Игорь Евгеньевич, как там работа идет по транспорту? Там железная дорога строится по плану именно компании «Мечел». Мы оказываем поддержку в части обеспечения этой дороги материалами. Но вопрос, необходимо оказать поддержку финансирования этой дороги. Мы здесь строим дорогу на Якутск. Делаем ее по плану. И у нас в 2013 году окончание. Вы сами там финансируете, что ли? Да, Да? мы сами финансируем. Вы целиком там сами финансируете, да? Да, вот как раз вот эти средства, о которых мы говорим, они идут на железную дорогу. Это деньги Мечела через облигационный займ. Да, это идет, так сказать, строительство на деньги частного инвестора. Это без привлечения государственных, так сказать, денег. Это мы просто займы в таком виде берем. То есть это по образцу то, что сделала это РЖД. То есть они выпустили так называемые инфраструктурные облигации, понятно. которые, так сказать, размещаются на рынке. Хорошо, Игорь Владимирович, спасибо. Будем работать и помогать. Хорошо. Пожалуйста. Третье – это проект комплексного развития Южной Якутии. Но здесь у нас объединено по кластерному принципу 7 очень крупных промышленных предприятий. И самое главное из них – это Иликонский горнообогатительный комбинат по добыче урановой руды. Сейчас там ведутся работы по технико-экономическому обоснованию и опытно-промышленной отработку технологий в опытно-промышленном режиме. А вообще в целом все эти проекты, значит, там у нас 7 проектов, и урановая руда, и железная руда, значит, и апатитовое производство удобрений на базе апатитов и ряд других, объединены по классному принципу в единый проект комплексного развития Южной Якутии, который реализуется на принципе государственно-частного партнерства. Это самый сложный проект в настоящее время в Российской Федерации, там 14 участников, и он будет один из самых таких емких и важных, значит, проектов. В настоящее время правительством Российской Федерации принято 2 распоряжения по этому проекту, он вступил в действие. И началось финансирование проектирования инфраструктуры, это железных дорог, там 250 километров необходимо построить, автомобильных дорог, Канкунской гидроэлектростанции,
схему выдачи мощности с этой гидроэлектростанции, и началось проектирование за счет тоже федеральных денег, значит, вот, комбината по добыче урановой руды. В этом году мы планируем по всем параметрам выполнить плановые объемы работ. В следующем году мы должны проектирование этого комплексного проекта завершить и представить правительству комплексный доклад, в котором доложить о результатах проектирования и о схеме финансирования уже реализации этого проекта. В общем-то, таких больших вопросов нет. Значит, но ввиду финансово-экономического кризиса мы в этом году по предложению Министерства экономического развития часть средств перенесли на следующий год. И в пределах этой общей суммы средств, значит, просили бы, чтобы на следующий год это двухлетнее финансирование было завершено. Значит, что касается Восточной газовой программы, то мы просили бы, Владимир Владимирович, рассмотреть вот какой вопрос. Действительно, проект очень масштабный. В рамках Восточной газовой программы мы должны создать Якутский центр по добыче газа, мощность которого будет 35 миллиардов кубов в год. Значит, мы должны создать газопроводную систему, значит, из Западной Якутии, отсюда, из Мирного, значит, до Хабаровска, для того, чтобы там соединиться с сахалинским газом. По пути необходимо создать еще предприятие по газоперерабатывающей, газохимической промышленности и начать масштабную газификацию субъектов Дальнего Востока. Конечно, проект колоссальный по своим размерам, значит, и значительно превосходит масштабы нефтепровода Восточная Сибирь, Тихий океан. Уже сегодня видно, что в условиях вот кризисных таких необходимо найти какие-то такие возможности для создания дополнительной привлекательности с инвестиционной точки зрения этого проекта. Поэтому мы просили бы, и ставим такой постановочный вопрос, рассмотреть следующие вопросы. Необходимо, наверное, добавить минерально-ресурсную базу «Газпрому». Они сегодня получили одно чаиндинское месторождение. В федеральный фонд мы передали в республике еще 5 других месторождений. Это важно было бы сделать для того, чтобы прирастить ресурсную базу, раз. А во-вторых, может быть, начинать не с самого трудного чаиндинского месторождения, где большое количество гелия и других вопросов, которые надо решить, а с более таких простых месторождений. Второе. Значит, я думаю, что или просили бы мы рассмотреть также вопрос о том, чтобы создать режимы работы «Газпрома» здесь такие же, какие созданы для нефтяников в Восточной Сибири и на Дальнем Востоке. Имеется в виду льготы по НДПИ, значит, по таможенным пошлинам, потому что газа действительно у нас колоссальное количество, но месторождения все сложные, комплексные, требуют огромной подготовительной работы. Значит, ну и, наконец, третье. Уже сегодня надо рассмотреть вопросы создания инфраструктуры, значит, для газового проекта. Потому что на строительстве ВСТО мы уже столкнулись с целой серией проблем, значит, которые решаем на ходу и очень сложно. Значит, и, в принципе, мы должны в соответствии с Восточной газовой программой в 2014 году добыть первую нефть на наших нефтегазовых месторождениях для того, чтобы использовать оторочку. И в 2016 году газ должен поступить трубопроводно в вновь создаваемую систему. Значит, поэтому работу необходимо интенсифицировать, и, возможно, вот те вопросы, которые я ставлю, может быть, есть у Алексея Борисовича, их, может быть, рассмотреть как-то отдельно, чтобы создать такой уже план на реализацию Восточной газовой программы в Республике Саха-Якутия, потому что это колоссальная важность и масштабов проекта. Если говорить о других наших ограничениях, то, конечно, они связаны вот с инфраструктурой, как вы справедливо говорили. И вот когда я говорил о том, сколько поручений ваших выполнено и сколько не выполнено одно. Это развитие энергетической инфраструктуры Республики Саха-Якутия. И именно вот этот вопрос сегодня для нас является сдерживающим. Я бы разделил его на две части. Вопрос, значит, отсутствия полной сетевой инфраструктуры из-за района Энергорайона, о чем вы говорили. И, конечно, это тарифы, которые сложились в Республике Саха-Якутия. Вот эта принципиальная схема, как должна выглядеть энергетика Якутии в соответствии с решениями правительства Российской Федерации, когда мы должны создать объединенную энергосистему Республики Саха-Якутия. Вы видите, что соединяются все энергорайоны, значит, соединяются они внутри республики и обеспечиваются выходы в ОЭС Дальнего Востока, значит, в объединенную энергосистему Иркутской области и Магаданской области, где есть излишние мощности гидроэлектростанций. Но очень важно и то, что вот эти все линии электропередач, которые изображены на этой схеме, которых не существует на самом деле в жизни, они идут как раз вдоль трасс строящихся нефтепровода, будущего газопровода, железной дороги и нужны для обеспечения этих, значит, объектов. Вот почему реализация этой схемы – это первоочная задача, и вопрос, к сожалению, у нас не очень движется. Я вот хочу показать на примере нефтепровода Восточная Сибирь, Тихий океан. В этом году, значит, в декабре месяце мы должны запустить его в первую очередь по маршруту Тайшетского-Родино.
Для того, чтобы его запустить, необходимо запитать насосные станции, значит, которые являются большим потребителем мощности. Вот сегодня мы вынуждены на ходу делать то, что раньше было не предусмотрено. Строить две линии электропередач, которые вы упоминали, Сунтар-Алекминск и Нергинск-Агресс-Алдан. Значит, причем денег на самом деле не хватает. Значит, поставлена задача ввести в эксплуатацию к сентябрю следующего года, а это значит, в декабре этого года будем пускаться на временках, а потом переходить на постоянную схему, но для нее средств не хватает. Но уже сейчас Транснефть начала проектирование, приступая к строительству второй очереди ВСТО. На ней, на территории Якутии, надо построить еще 4 новых насосных станции, которые потреблять будут от 25 до 50 мегаватт каждая. Следовательно, надо думать теперь уже о электроснабжении этих новых станций. И требуется строить новые линии электропередач. Вот Мирный, Ленск, значит, Ленск, вот, Алекминск и так далее. Вот поэтому развитие энергетической инфраструктуры – это самая главная на сегодня для нас проблема. И не только для текущей жизни Республики Саха-Якутия, но и для реализации всех инвестиционных проектов. На этом слайде также видно о том, что как идет маршрут ВСТО. Но маршрут газопровода, который будем создавать в рамках Восточной газовой программы, пройдет в этом же коридоре, здесь же, рядом, на удалении, может быть, 1-2 километров. Поэтому эти линии передач должны быть созданы одновременно и для газовой системы. Вот по этому вопросу необходимо поработать. Ну и, конечно же, стало для нас уже камнем преткновения, значит, преграда для развития, это тарифная система в Республике Саха-Якутия. У нас существует 3 централизованных энергорайона, где относительно низкая себестоимость производства электроэнергии. Вот здесь, в Западной Якутии, тариф мог бы быть примерно 1,5 рубля на киловатт-час. Но поскольку у нас огромное количество дизельных электростанций, а тариф единый по всей Якутии, мы усредняем и получаем здесь почти 3 рубля с НДС. До поры до времени это можно было терпеть, но сейчас многие инвестиционные проекты не выдерживают такого уровня тарифов. И, например, Сургутнефтегаз создал собственную электростанцию. Значит, Газпром прорабатывает тоже варианты создания собственной электростанции. И получается так, это усугубляет положение действующей энергосистемы. Вот почему надо этот Гордиев узел разрубить, и мы предлагаем рассмотреть вопрос о поэтапном разделении тарифов на централизованные, децентрализованные, сделать их экономически обоснованными. Тогда придется нести нагрузку примерно 3,8 миллиарда рублей в год с позиции нынешнего года, для того, чтобы субсидировать эту дизельную энергетику. У нас, конечно, таких средств нет, значит, и мы просили бы рассмотреть вопрос поэтапного совместного перехода на новую тарифную систему вместе с федеральным правительством. Это не обязательно в эти кризисные годы, может начать с 2011-2012 года и так далее. А затем мы должны в рамках будущей программы развития Дальнего Востока создать специальную подпрограмму по модернизации этой локальной энергетики, потому что там, на самом деле, огромные затраты связаны еще с ее допотопностью. Мы видим, что там можно получить большие экономические эффекты и тоже потом снизить тарифы естественным путем. Ну, что касается транспортной инфраструктуры, то я должен сказать, что мы очень хорошо продвинулись, в отличие от энергетики, за последние годы. Мы же железную дорогу строим, и у нас 3 федеральные автомобильные дороги одновременно строятся. Поэтому вопросы в основном решаем в рабочем порядке, но для наших целей, вот для реализации инвестиционных проектов, мы просили бы просто решить 3 вопроса. Синхронизировать ввод главных объектов по трассе Беркакит-Томот-Якутская железная дорога. Потому что у нас 3 объекта, значит, Беркакит-Томот, мост через реку Лену, заход на Якутск, все сидят в разных программах и реализуются в разные сроки. Получится, железные дороги уже будут с обоих сторон реки Лена, а моста еще не будет. И необходимо принять решение по вопросу как бы строительства. По мосту-то уже с вами когда, в каком году говорили? Мы с 2013 года начинается стройка, в 2015 году должна закончиться. На самом деле нормативный срок строительства моста 6 лет. Трудно будет уложиться. Но дело в том, что у нас уже в 2013 году дороги-то будут в Якутске на одном берегу, на другом, а моста еще не будет. Нам надо теперь вот пересмотреть этот план, синхронизировать все это. Мы об этом говорили с вами года 4 назад еще. Ну, мы говорили года 4, я в прошлом году на выставке в Сочи вот как раз вам докладывал, и благодаря вам и одобрена была эта вся идея. Ну и надо принять решение по федеральным дорогам Вилю и Алдан. Значит, Игорю Евгеньевичу этот вопрос известен, деньги есть. Нам необходимо принять решение по трассам, чтобы обеспечить тех же нефтяников и золотарей хорошей инфраструктурой. Я хочу еще раз сказать, по транспорту у нас продвижение хорошее, мы надеемся, что вопросы решатся. Но я не могу не остановиться на авиации.
Вот сегодня мы с Виктором Ивановичем беседовали с нашими авиаторами. Через 4 года нам не на чем будет летать на внутренних линиях. Самолеты все списываются. Мы просили бы, чтобы в рамках федеральных целевых программ или отдельно была разработана подпрограмма создания воздушных судов для местных воздушных линий. Речь идет о замене самолетов Ан-2 на что-либо новое и более экономичное. Самолетов типа Ан-26, вернее, и самолетов типа Ан-24. Прототипы у нас в стране есть. Есть там Грач Т-101, есть Су-80 в Комсомольском на море объединении, есть Ан-400, Ан-140, который надо забрать там из Самары и так далее. Позавчера только с авиастроителями говорили на эту тему. Соответствующие программы разрабатываются. Я знаю, Владимир Владимирович, почему... Главное, чтобы по срокам они не опаздывали. Я обращаю почему внимание на этот вопрос, потому что я неоднократно обращался по этому вопросу и к руководителям правительства, и в министерстве, ведомства. Обычно ответ был такой: нам сейчас не до этого, и переходите на иностранные самолеты, мы для вас даже снимем пошлины. Самолеты иностранные, пускай свои. Я думаю, у нас настолько велика потребность по России, по Дальнему Востоку, что это для нас было бы, если хотите, такой локомотивом, что ли, развития. В Комсомольске стоит готовый самолет Су-80, довести и летать на нем. Владимир Владимирович, есть еще у нас вопросы, но меня тут сильно предупреждали, что время у нас ограничено, поэтому они у нас в перечне проблемных вопросов сформулированы, в проекте протокола тоже есть, с вашего решения мы доработаем с министерством и ведомством. Хорошо. Алексей Борисович, президент республики говорил о развитии газотранспортных систем, о добыче, говорил о необходимости предоставления налоговых преференций. Пожалуйста, коротко по этой проблеме. «Газпром» приступил к реализации восточной газовой программы в Якутии. В 2008 году компания получила лицензию на Чиндинское месторождение. В настоящее время мы уже ведем разведочное бурение. То, что касается работы по восточной газовой программе, здесь необходимо выделить 3 блока. Это добыча, это транспорт, и это газохимия, газопереработка. То, что касается добычи, без сомнения, главный и ключевой проект – это Чиндинское месторождение. И сроки ввода этого месторождения в эксплуатацию в соответствии с программой 2016 год. На самом деле в газовой отрасли 2016 год – это, если не завтра, то послезавтра. И создание газотранспортной системы газопровода Якутск-Хабаровск-Владивосток мы начнем сразу после того, как закончим газопровод Сахалин-Хабаровск-Владивосток. Этот газопровод мы планируем закончить в конце 2011 года и в 2012 Алексей Борисович, Якутия, Хабаровск-Владивосток. И потом из Якутии тоже в систему, где будет и транспорт, и добыча в Красноярском крае. Да, и из Красноярского края на восток и на запад. На восток и на запад, чтобы соединить обе системы. Будет объединенная газовая система страны. В 2012 году планируем, после того, как закончим Сахалин-Хабаровск-Владивосток, Якутск-Хабаровск-Владивосток, протяженность газопровода 4000 километров. И, как уже Вячеслав Анатольевич говорил, большая часть этого газопровода пройдет в створе ВСТО. То, что касается газохимии и газопереработки, в настоящее время ведется работа по определению участков под соответствующие комплексы. Эта работа будет закончена в 2010 году. А то, что касается необходимых мер поддержки, полностью согласен с тем, что Вячеслав Анатольевич сказал. Предварительно, конечно же, мы обсуждали эти вопросы. Нефтяники на сегодняшний день имеют ряд льгот, в частности, это касается освобождения от НДПИ по месторождениям в Якутии. И речь идет также об освобождении от экспортной пошлины на нефть, которая добыта в Якутии. Условия климатические, условия природные, они те же самые. Мы считаем целесообразным поставить вопрос о распространении аналогичных льгот на газовую отрасль. Вопрос действительно непростой, поскольку понятно, что регион в настоящее время, об этом много говорилось, в инфраструктурном плане, даже по сравнению с Западной Сибирью, он, конечно же, серьезно уступает, и без сомнения, думаю, что такого рода решения, они будут работать на интересы экономики России в целом.
То, что касается комплексной программы по Южной Якутии, мы в июне месяце этого года с Вячеславом Анатольевичем подписали инвестиционное соглашение, где «Газпром» взял на себя соответствующие инвестиционные обязательства, поэтому в этом ключе мы работаем. И что также прозвучало в докладе президента республики, это вопрос о расширении ресурсной базы «Газпрома», потому что на сегодняшний день у нас большой проект, но Вячеслав Анатольевич правильно сказал в отношении того, что, конечно же, необходимо иметь более простые месторождения и, кроме всего прочего, расширить ресурсную базу. А вы «Газпрома». ставили вопрос о расширении вашей базы? Значит, вот мы сейчас... Сейчас ставите? Сейчас ставим. Вот Юрий Петрович слышит? Да, считаю, что это правильно. И не знаю, здесь есть у нас в проекте решение или нет, надо сюда это обязательно внести. Газ Чиндинского месторождения, да и вообще газ Восточной Сибири, он чрезвычайно богат на содержание, в частности, и большое содержание гелия по Чиндинскому месторождению, большое содержание этановой, пропан-бутановой фракции, поэтому, конечно же, вот этот блок газохимии и газопереработки, он является чрезвычайно важным, потому что, конечно же, задача в целом для газовой отрасли – это экспорт и поставка на внутренний рынок продуктов более высокой степени переработки. Значит, пока все идет в таком рабочем графике, у нас с республикой подписано соглашение в 2007 году. С Вячеславом Анатольевичем в первой половине этого года мы подвели итоги плана работы за 2 года, наметили план работы еще на 2 года, достаточно подробный, ну даже не достаточно, а просто подробный. Ну, все такое в рабочем режиме. Но то, что касается ресурсной базы и то, что касается мер поддержки, значит, Да. Вот по ресурсной базе я уже сказал. Что касается мер поддержки, мы не случайно приняли такое решение для нефтяников, и оно обоснованным является, никто с этим сегодня не спорит. В этом смысле работа газовиков мало чем отличается от нефтяников. Но я бы хотел услышать мнение Министерства экономического развития и финансов. Александр Валентинович, пожалуйста, очень коротко. И Олег Геннадьевич потом, пожалуйста. Владимир Ильич, действительно, по нефтяникам есть решение, вами принятое. По газовикам мы не прорабатывали этот вопрос достаточно подробно, как сегодня обозначено. В проекте протокола есть поручение нам проработать вопрос. Мы готовы взять и подготовить совместное предложение с Министерством экономического развития. Абсолютно поддерживаю. Подробной проработки этого предложения не было пока. Ну, в общем, кратчайшие сроки это будет сделано по тем эффектам, которые даст, и по тем возможным выпадающим доходам, которые это приведет. Но по ощущениям, конечно, надо распространять эти льготы. Мы с вами знаем, о чем мы говорим, когда мы говорим про выпадающие доходы, которых нет. Значит, то это так, чисто теоретически. Нам нужно развивать здесь производственные мощности, нужно создавать новые точки роста, нужно создавать новые производства, и это можно сделать. Нужно просто реально понимать, что условия, которые мы создаем, либо будут способствовать реализации этой задачи, либо таких условий не будет, а значит и не будет новых производств. Если они будут экономически необоснованными, никто же этим заниматься не будет. Поэтому возможности у нас посчитать есть. Прошу вас это сделать в кратчайшие сроки, как вот Олег Геннадьевич сказал, доложить, но будем действовать в направлении, разумеется, в направлении создания этих благоприятных условий. Теперь по электроэнергетике. Сергей Иванович. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, вами, Владимир Владимирович, будет поставлено поручение правительству Российской Федерации совместно с правительством Республики Саха, Россия, Якутия, прошу прощения, проработать вот вопрос комплексного развития энергетической инфраструктуры. Хотел бы добавить, наверное, сюда следующее. Во-первых, я хотел согласиться с Вячеславом Анатольевичем о том, что ситуация, пожалуй, на территории Якутии с развитием энергетической инфраструктуры очень актуальна, если не терпима. Значит, хотел бы отметить все-таки, что по тем направлениям, которые реализуются у нас по проектам ВСТО, по тем 2 проектам, которые вы называли, у нас, в принципе, работа идет в графике, там действительно не хватает у нас много финансирования. Владимир Владимирович, Сергей Иванович, я так понимаю, что вы приготовились по всему спектру. Я сейчас задал вам конкретный вопрос по электроэнергетике. Вот
то, что было сказано Вячеславом Анатольевичем. Вы вот это в этой части прокомментируйте, пожалуйста. Значит, по дополнительному финансированию Ну, понятно, о чем мы говорим, да? Если ВСТО строится, если будет газовая отрасль развиваться, газохимия развиваться, нужны мощности. Что мы будем с этим делать? ну, на самом деле у нас есть программа, согласованная вместе с правительством Республики развития электроэнергетики. Есть принципиальные вещи какие. Это сетевой комплекс, о чем говорил Вячеслав Анатольевич. А те поручения, которые вы дали в Хабаровске, я вам докладывал в Хабаровске по этому вопросу, в принципе, значит, если будут реализованы, я думаю, снимут структуру проблемы, и энергетики планируют в срок ввести вот эти две линии, которые будут обеспечивать ВСТО, соответственно, так. А у нас есть программа интересное развитие локальной энергетики. Значит, вот о чем говорил тоже Вячеслав Анатольевич, какие-то предложения сформулированы протоколом, мы их поддерживаем. На самом деле, я хотел бы отметить, может быть, очень коротко, о чем идет речь. Там строительство у нас 20 ТЭЦ малой мощности вместо, значит, дизельных электростанций. Вообще дизельные электростанции – это камень на шее, так сказать, вот Якутии. Это почти 200 дизельных электростанций, и срок доставки дизельного топлива почти год. Вот. И, соответственно, себестоимость электроэнергии доходит до 60 рублей за киловатт-час. Поэтому мы поддерживаем те предложения, которые вот правительство сделало по раздельному тарифообразованию, так сказать, как будем тогда финансировать вот это субсидирование, да, значит, они оценили это примерно 4 миллиарда, мы склонны, так сказать, поддержать как принцип работы, да, потому что другого выхода нету. А что происходит, Владимир Владимирович? Крупные предприятия начинают строить свои мощности, и население, и мелкий потребитель остается с этими дорогими, значит, тарифами дизельных электростанций 1 на 1. Поэтому здесь нужен какой-то баланс определенный. Я считаю, Вячеслав Анатольевич, что нам обязательно эту программу надо запараллеливать с комплексной программой по энергосбережению. Колоссальный здесь потенциал находится. Здесь у нас доходит до 50% потери в сетях вот, при передаче электроэнергии. Поэтому те предложения, которые были здесь сформулированы, а именно рассмотреть дополнительные вопросы о финансировании средств федерального бюджета в 2010-2013 годах, вот эти новые линии Мирный, Сунтар, Нюрба и строительство новой линии Чернышевский, Мирный, Ленс, Полидуй, значит, Минэнерго поддерживает, ну, как сформулировано в протоколе, дополнительно рассмотреть вопросы финансирования. И считаем, что все-таки в известную ФЦП должны быть вот эти программы из программы развития локальной энергетики тоже включены. Когда начали это обсуждать, Владимир Владимирович, я хотел бы вот что сказать. Я в прошлый раз говорил, вот на прошлом совещании, о том, что у нас, да, действительно отработаны все программы вместе с Минэнерго, с РАО и с Россией. Значит, все согласовано, вот эта схема наша совместная схема. Но в отличие от других отраслей, у нас проблема в том, что мы с этой схемой никуда не попали ни в какие программы. Ни федеральные целевые программы, с горем пополам там в ФАИПах что-то берем, ни в программы инвестиционных крупных компаний, ни федеральной сетевой компании, значит, ни РАО ЕС Востока, потому что они не имеют таких якобы средств. Если все остальное, вот с Игорем Евгеньевичем у нас разложено по полочкам, этот объект в дальневосточной программе, этот объект в транспортной программе, этот объект там, значит, просто в ФАИПе, и все как бы, то здесь мы как бы всегда считается, что это должны делать энергетические компании сами. да. Энергетические компании говорят, у нас на это нет средств, Понятно. значит, так, и пусть это либо никто не делает, либо будет делать потребитель. Я понял. Значит, Сергей Иванович, я думаю, что это замечание абсолютно правильное. Нам нужно систематизировать эту работу. Хотя бы, это уж точно, мы должны иметь перед глазами полную картину того, что происходит. И только имея эту полную картину перед глазами, мы сможем эффективно влиять на происходящие процессы. Поэтому нужно соответствующим образом это Включая технико-экономическое обоснование. Совершенно верно. Поэтому нужно в протокольном решении это сформулировать должным образом и иметь возможность реагировать на проблемы, которые возникают при реализации всех этих планов. Да, пожалуйста, Виктор Федорович. Я хотел здесь вот звучит вопросы, связанные с федеральной целевой программой. Хотел выступить здесь как интегратор. Значит, мы сегодня совместно со всеми нашими субъектами дальневосточными закончили стратегию развития Дальнего Востока.
Значит, и вот в том числе то, что здесь звучало по поводу схемы размещения производительных сил по Якутии до 2020 года. У нас, правда, стратегия до 2025. Значит, мы эту схему размещения производительных сил интегрировали в нашу стратегию. Значит, и вот сейчас задача, как раз вот все, что здесь звучит, значит, нам все-таки пересмотреть федеральную целевую программу развития Дальнего Востока, и вот чтобы все эти объекты уже вновь, которые необходимы для создания, значит, включить в федеральную целевую программу и определиться с Да, финансированием. я согласен, потому что она у нас большая, комплексная, и если мы сейчас вот в ходе работы уже видим болевые точки, наиболее перспективные направления, то ее можно и нужно скорректировать. Да, потому что мы Да, согласен. даже сейчас по объектам там, обеспечения того же ВСТО в рамках программы смотрим, какие энергетические объекты там, с 2011 года. Давайте значит, это тоже добавим в протокольное решение с поручением Шувалова это сделать, потому что он у нас занимается этой программой по Дальнему Востоку. Но когда начали говорить об электроэнергетике, я смотрю, Владимир Леонидович так напрягся, потому что ему, насколько я знаю, при реализации проекта на Талакане приходится самому там создавать мощности по электроэнергетике, да? Можно, да, Владимир Ильич? Пожалуйста. Да, Владимир Ильич, мы создали мощности уже на 156 мегаватт, и мы обеспечиваем не только себя, но и две перекачивающие станции, это, которые находятся в районе Талакана по ВСТО и в районе Киренска. Но мы все равно избыточны, мы можем еще дальше, значит, строить эти электростанции, и если будет эта система построена выходом в сторону, значит, Иркутска, то мы можем транспортировать электроэнергию. Я думаю, вот даже вот этот несчастный случай, который случился, если бы дополнительно отсюда можно было бы перекачивать электроэнергию, в зимний период это, конечно, тоже было бы большое подспорье. Я хотел бы просто еще доложить, Владимир Ильич, большое от всего коллектива, во-первых, хотел бы высказать благодарность вам за высокую оценку труда, потому что мы действительно 2 октября прошлого года пустили Талаканское месторождение, в этом году Алинское. Более 70 человек были отмечены правительственными наградами, и вот за это большое спасибо. Сегодня работает на Талакане... Высоту загрузим мы, да? Да, сегодня на Талакане работает 7900 человек, из них 1000 человек уже местного населения, что очень важно. И самое интересное, что сегодня те, кто вахта летает, начали обустраиваться в том же Витиме, Пеледуе, строить дома, то есть территория начала обживаться. Это очень важно в социальном плане для... Если раньше отсюда уезжали люди, то сейчас приезжают. Мы сейчас вот ввели 2 месторождения, открыли еще 3 месторождения сегодня, которые уже на баланс поставлены. Это Верхнее Талаканское, Восточно-Алинское и Верхнее Газовое, Верхнее Передуйское. Значит, в этом году мы открыли еще 4 месторождения. Сегодня, конечно, по категории С1 еще небольшие ресурсы, потому что требуют для разведки. Но я хотел бы сказать, что, и подчеркнуть, и обратить ваше внимание, что территория с точки зрения запасов очень перспективна. Здесь 8% все только исследованной территории, в отличие от Западной Сибири, там где 72%. Здесь надо увеличить геолого-разведочные работы. Мы вот сегодня сконцентрировали 32 буровых станка. Это примерно, если вот в Восточной Сибири считать, то у нас сегодня в нашей мощности это составляет 63% по буровым станкам. Что сдерживает? Сдерживает сегодня действительно, это, как обычно я говорю, действительно административные барьеры по геологоразведке. Понимаете, у нас вот мы скважину бурим 20 дней, а полгода, а иногда по некоторым месторождениям, вот по Иркутской области, и по году ходим, согласовываем документы. Вот чтобы одну скважину пробурить, я должен получить 10-12 разрешительных документов лицензии. Часть вопросов уже снята. Но вот я хотел бы, вот у вас там, Владимир Ильич, я положил 4 вопроса, которые, ну просто вот они уже с 1 января 2010 года, это самое, не требуют отлагательства решения. Это касательно государственный кадастровый учет предоставленных в аренду лесных участков. До 1 января 2010 года мы не ставили на кадастровый учет, а значит, допускался учет только это в лесном реестре. Сейчас в соответствии с законодательством с 1 января 2010 года необходимо будет ставить на кадастровый учет. Вот
мне нужно будет с 1 января 2010 года, это при том объеме, который я вот сегодня выполняю, поставить 8 тысяч участков, вы понимаете? То есть это практически невозможно будет. Значит, я тогда буду сворачивать просто не то, что не хочу, а просто не оформлю документы, и даже чиновники, они просто не осилят это все. Поэтому есть такое предложение, значит, и это проработано с Минэкономразвития, это самое, значит, продлить до 2015 года. Это, конечно, касается не только Восточной Сибири, это в целом. Второй вопрос, это по прохождению, есть ваши поручения по снятию бюрократических барьеров. Очень долго ходят документы. Получение лицензии? А? Получение лицензии? Нет, это самое, там вообще 71 вопрос, вот, который сегодня есть по снятию бюрократических. Вот у меня есть это самое. Часть вопросов решена, но значительно мало. По году ходят согласования между ведомствами, ну, между министерствами. И потом, значит, в Думу, потом опять это самое с Думы, это самое юридическое управление, это самое, значит, президента. И вот эта катавасия идет, а ВОЗ и ныне там. И действительно, говорю, не то, что мы не хотим. А здесь, если мы с вами не нарастим запасы, я могу сказать, что по газу, что по нефти мы никогда не окупим это крупнозатратные это самое, значит, проекты. Поэтому главная задача сегодня увеличить геологоразведочную работу здесь. И запасы здесь будут, и окупаемость будет. Поэтому я хотел бы... Я вижу, она меня... Да, 4, если вы дадите поручение, это самое. То есть вопросы от работы, надо просто толчок. Хорошо. Юрий Петрович, вы прокомментируйте только коротко вот то, что было сказано Владимиром Леонидовичем. Уважаемый Владимир Владимирович, работа по снижению количества административных барьеров в отрасли проведена. Мы считаем, оценочно процентов до 50 от возможных мер принято, причем в нашей отрасли предприняты практически все необходимые меры. Сейчас разговор о межведомственных мерах, потому что, например, кадастровый учет лесных участков, это сейчас Минсельхоз, там действительно был упрощенный порядок, мы на нем настаивали, сейчас надо его продлить, я полностью поддерживаю Владимира Леонидовича. То есть уверены в том, что работу по снижению административных барьеров надо продолжать, но продолжать уже Владимир Ильич, системно. слышали, да, мнение министра? Мы так и сделаем. Спасибо большое. Только нужно соответствующим образом прямо оформить. Вот не проработать, а именно вот продлить и все. Обсуждение перспектив и стратегии развития Дальнего Востока продолжилось на личной встрече премьера российского правительства Владимира Путина с президентом республики Вячеславом Штыровым, который обозначил круг проблем, решение которых зависит от поддержки федеральным руководством. Я думаю, что у нас есть такая глобальная социальная проблема, конечно, огромное количество редкого аварийного жилья. Но мы последние годы достаточно интенсивно строим жилье, и, в принципе, по многим показателям на лидерах на Дальнем Востоке, значит, по массе введенного жилья, по расчету на душ населения, как угодно. Но проблемы у нас давлены, потому что мы, к сожалению, жилья вводим меньше, чем вынуждены списки, где амортизируемое жилье. Это связано с нашим природно-климатическим условием, вообще с идеологией освоения крайнего севера. Ну, посмотрим, город Мирный сейчас по прошлому времени, там дома, которые уже давно пора сносить, они строились на таких временах, и они до сих пор не живут. Вот эта проблема. Это проблема, да, действительно, мы в последнее время продвинулись, в том числе благодаря поддержке федерального правительства, через фонд реформирования ЖКХ, через специальные проблемы. Но масштаб этой проблемы настолько велик для нас, для наших соседей, значит, вот северян, таких как мы на Дальнем Востоке, что мы просили бы, чтобы отдельный раздел в Дальневосточной программе был посвящен на редкому аварийному жилью Дальнего Востока. Раньше сколько получили? В каком объеме поддержку получили в прежний год? Да, вы знаете, вот если взять динамику последних лет, вот, предположим, в 2006 году мы получили из федерального бюджета вообще поддержку 10 миллионов рублей. А в этом году? В этом году уже почти миллиард. Почти миллиард. То есть поддержка существенная. Динамика есть, но и на уровне республики, конечно, нужно уделять должное внимание. Потом у нас большое количество все-таки ветхих аварийных школ, потому что они тоже строились вот в таком, знаете, порядке деревянные, времянки и так далее. Мы за последние годы, начиная с 2002 по 2008 построили 109 школ в республике. Это новые современные школы и так далее. Но все равно вот у нас 52 школы еще находятся ветхие аварийные. Конечно же, мы по 10 школ каждый год вводим и будем вводить. Значит, но эта проблема тоже достаточно большая. И мы раньше рассчитывали на помощь федерального бюджета и получали ее существенно. В прошлом году 640 миллионов рублей получили. Это помогло нам сдвинуть проблему.
Ну и я не говорю о том, что мы как по волшебной палочке завтра достать все и сделать. Но в принципе в дальневосточной программе именно для Дальнего Востока и эта статья должна быть. Я почему говорю об этом? Потому что мы больше всего внимания уделяем производственной сфере, инфраструктуре, электроэнергии. Достаточно много в последние годы сделано для повышения уровня жизни, там, зарплата, пенсии, особенно по пенсиям хорошо продвинулись. Средняя заработная плата по республике где-то 24-25 тысяч. Да, 24-25, но на разных отраслях. Да, вот здесь в алмазной отрасли 50-80 тысяч, да, а у нефтяников от 100. У нефтяников, да, бывает 80 или 100 тысяч такое. В других отраслях она, конечно, значительно меньше, особенно в селе. В бюджетной сфере сейчас она у нас повысилась за счет того, что мы переходим на новый способ финансирования бюджетной сферы, когда это, знаете, не в чистом виде подушевое финансирование. Нет, это такая комбинация республиканская, когда все-таки мы стимулируем, как говорится, экономику трат, повышение квалификации труда. Это позволило нам повысить. Помог также национальный проект. Я прямо скажу, что это очень хороший проект. Об этом еще поговорим поподробнее, тогда скажи. Вы говорили о том, что новый факультет. Да. Сколько? Мы, вообще говоря, вот Якутский государственный университет у нас сейчас один из самых крупных университетов на Дальнем Востоке, пожалуй, по количеству студентов, преподавателей мы делим первое-второе место для Восточного технического университета на Дальнем Востоке. В основном традиционно у нас были больше развиты гуманитарные специальности, педагоги, врачи. Теперь мы в последние годы делаем такой упор, соответственно, схему комплексного развития производительной силы Якутии на создание новых специальностей, которые в основном посвящены техническим вопросам. И вот в рамках этой программы у нас проектируется строительство здесь в Мирном филиала. Это вторая очередь уже будет филиал Якутского университета. Здесь будут учиться нефтяники, учиться будут газовики, учиться будут специалисты для подземных горных работ. Мы сегодня с вами вроде видели. Здесь не добавится еще около 1000 студентов только в Мирнинском районе. Помимо развития университета, который развивается по специальной программе, мы поняли о том, что нам еще необходимы специалисты среднего звена. Это высококвалифицированные рабочие или младшие командиры производства. И поэтому сейчас в республике одновременно строится 5 новых техникумов, все технического профиля. Вот смотрите, первый техникум мы вели неподалеку от Мирного, техникум энергетики и высшее коммунальное хозяйство. Почему здесь? Здесь ГЭС находится, они сразу практику на ГЭС проходят. Второй техникум мы строим в поселке Хандыга, горно-геологический, потому что восточная Якутия у нас огромный, горный район, и здесь мы ведем добычу золота и планируем с компанией «Поле золота» построить 2 крупных горнодобывающих комбината. «Поле золота» известна, самая большая компания в России. Транспортный техникум в районе города Якутска, в основном будет посвящен железнодорожному транспорту. Это новое для нас отрасль, у нас нет таких специалистов. И нефтяной техникум в районе, если это поселок Пеледу, это там, где базируется Сургутнефтегаз, это уже для них будет. И дальше в планах уже на следующие 5 лет авиационное училище на делать в Якутске. То есть вот там, где отрасль развивается, необходимо людей направлять на производство. Поэтому вот так стараемся делать. Внимательная работа Владимира Путина во время краткого, но плодотворного визита в республику говорит о понимании проблем нашего региона. Принимаются конкретные решения на помощь со стороны правительства Российской Федерации. Положительно оцениваются продуманные шаги по реализации планов руководством нашей республики. Владимир Владимирович уже за 3 месяца 3-й раз приезжает на Дальний Восток в разные точки, рассматривает вопросы перспективного развития. Это, конечно, хороший показатель, который дает возможность территории развиваться. Есть программа Дальнего Востока Забайкалья, есть отдельные программы территории. И то, что сегодня уже подводятся определенные итоги, вот, допустим, есть по поручению президента, там 12 пунктов было, вот сегодня Вячеслав Анатольевич докладывал, 11 выполнено, 1 нет. Есть протокол, председателя правительства, тоже Владимира Владимировича Путина, но там 5 выполнено, 5 в работе. А есть базовые вопросы, то, вот, на чем сегодня заостряли внимание. Это развитие энергетики на Дальнем Востоке. Сегодня мощности, они все устарели. Мощности, они все неэффективные. Сегодня нужны новые электростанции на новом топливе. Есть природный газ, есть хороший уголь, уже не какой-то там бурый, а нужно именно высококалорийный уголь запускать. И обязательно нужны сети.
Сегодня избыточные мощности, они все старые, неэффективные. Мы платим за все эти вопросы, значит, там большие суммы. Причем сейчас пошло по всему Дальнему Востоку. Приходит мощная компания, смотрит, тариф большой, они строят свою электростанцию. И все эти проблемы остаются у населения, один на один. Вот в Якутии у них сколько, допустим, там дизельных электростанций, сколько этих электростанций, значит, там на Камчатке, сколько их, значит, сегодня там в Магадане, их достаточно большое количество. Стоимость тарифа от 15 до 60 рублей. Но разве люди выплатят? Или тогда должен бюджет региона платить эти вещи? То есть сегодня даже смотрим Котеево, допустим, месторождение, то, что докладывает Вячеслав Анатольевич. Давно бы уже развили месторождение, если были бы, допустим, там подъездные пути. Ильдинское месторождение. Нет железной дороги. Проект, значит, строительства железной дороги стоит больше, чем проект развития месторождения. То есть государство должно опережающе развивать инфраструктуру. Электрические сети, строятся трубопроводы. Электроэнергия должна с опережением идти. Должны железная дорога, дороги, развитие портов. Это как раз вот функции вот государства. А частный бизнес должен приходить и уже развивать, там, строить свои компании, развивать добычу или переработку. Вот тогда это будет правильно, значит, работа. Конечно, на Западе там инфраструктура развита лучше, у нас она хуже. Поэтому вот я думаю, что вот приоритеты, которые ставятся и руководителями территории, и мы в целом ставим, значит, по крайней мере, уже понимание руководителей государства есть. Я думаю, что мы постепенно будем их решать. Мы, конечно, благодарны правительству, председателю правительства за такое внимание. Ну и вот 12 августа сейчас президентом, я тоже ему докладывал ситуацию в алмазной промышленности. И он соответствующий указ, из которого вытекает форма поддержки Беларуси, тоже подписал. Поэтому, значит, будем говорить, общероссийское значение имеет это событие. И с другой стороны, общероссийское внимание и президента, и председателя правительства к этому объекту приковано. По части решений, те, которые раньше обсуждались, по которым какие-то были уже раньше приняты решения, которым просто надо толчок для выполнения, они будут, как это положено, изложено в протоколе председателя правительства, и мы дальше будем с Министерством ведомства выполнять. А очень важно, что мы еще находимся в преддверии принятия дальневосточной программы. Вот сейчас заканчивается разработка стратегии развития Дальнего Востока, и самое активное участие в ее идеологии, вообще в самой идее о том, что должна быть такая стратегия. Вот Виктор Иванович как раз принимал, и, значит, он сегодня ставил вопрос перед Владимиром Владимировичем о том, что ее надо в самые короткие сроки утвердить. Но стратегия – это документ, который раскрывает основные направления работы. А как их выполнить? Какой инструментарий найти? Очевидно, инструментарием будет дальневосточная программа, которая будет вытекать из стратегии. И мы надеемся, сегодня вот Владимир Владимирович подтвердил о том, что такая программа будет разрабатываться. И поэтому многие проблемы, которые сегодня затронули, и которые выходят за рамки наших локальных, что ли, вопросов, мы надеемся, что попадут в дальневосточную программу. И мы должны сейчас все дальневосточники очень активно ее разрабатывать, продвигать в хорошем смысле слова. И для нас это тоже дополнительно как бы такой стимул и надежда для того, что вот эти вопросы будут решены. Якутия по праву сегодня является передовым регионом среди субъектов Дальнего Востока по делам и стратегическому планированию. Председатель правительства России Владимир Путин по итогам поездки высоко оценил стабильную ситуацию в республике, скорректировал планы федерального руководства по ее дальнейшим перспективам.